Это наше мужской разговор. Вот. Ты картошку здесь. Это подсольственное. Туши котел. Не надо его тушить, не надо его заливать. Пусть он догорит. И Я обращаю внимание. это эффект. Смотрите. А когда зальешь, уже не будет такого. Да, когда они будут лить. Да, конечно, зачем? Пусть горит. Пусть, Да, пусть да, только когда один будут шаг. лить. Да. Ну почему? Ага. Конечно, можно. Нельзя, может быть, света мало. А, свету мало. Да, Я другую. Может, просто в темноте вот такой траву погнанный. Видно. А Юрий Васильевич работал здесь? Работал? Он не работает вообще. Ну, когда ты заработай? Да? Работа не нужна. Я... Мне нравится больше так. Иван, А, пошел оттуда. Ты не идешь сюда? ну зачем? Что-то его тревожит.